Исключают из кооператива за содержание животных, содержание животных, коз, собак. Собачки бегают там, тялка, небольшие, маленькие шалки. Необходимо до 8 девятого решить вопрос содержания животных при невыполнении этого, э, с, этого самого значит, пункта. Отключим будет отключена электроэнергия и водоснабжение. Также романтика будет вы, вы вынуждена обратиться в лиманинский сельский совет и у участковому Жогневого района. За что? За то, что на нас две да. Ну, вы знаете, я вам честно скажу, да, мы держим коз. Приезжаем... О, слушай, одна коза, да, два козлята. Одна коза и козля, двое козлята. Да, коз это так штук пятьдесят. Ну, ну понимаете, туда. ну, когда-то козлята бэкают, когда-то кто-то прошел там что-то так. Но приходят детки, мы оздоровляем соседских детей. Вот. И, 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 и та же председатель, и та же председатель, у, нее, же, был, у нее был внук. У нее был внук ее внука выпаивали аллергия, мы ее выпаивали молоком. Этим же козьим. Теперь они против меня ополчились и против моих коз ополчились. Мы делаем добру справу. Я же не продаю он извините меня. Я детей оздоравливаю.